Les flics amènent quelqu'un au SAMU et oublient le frein à main. Только что менты сбили девушку, женщину. С ребенком. С ребенком. Ага. С ребенком. А, ну если не сверху, Да, мне прям... С правой стороны разделительно. Поехать справа, но не перестраиваться. Там я не перестраивался, я регистрация не есть. Я ехал прямо. Вот даже поворот. Я ехал, вот, знаете, размер. Не устраивается. Поехать справа, прямо на линии. Если мы едем, скажем, ну что не так? Ну хорошо, я отправлю видео, приемный ГИБДД, пускай там рассудят. Вы перестраиваетесь, понимаете? При одновременном перестроении я обязан посмотреть. Если я еду прямо по своей полосе, вы перестраиваетесь, понимаете? А не я перестраиваюсь по правилам. Я не перестраивался в автопомпе, это четко по своей прямо.
Крик Подмосковья. Мы ищем проститутку на ресепшене. А у нас в гостях на радио Крик Подмосковья Эдуард Суровый. Ёбаные пидорасы, блядь, я ваш рот, я сигналю. А Блядь, всё, творите, блядь. ебаньку ты ебаная, блядь. Вообще пиздец. Ну ладно, до вторника. Владимир Сусанин. Да, Светлана Занько, ожидается, мы будем встречать во второй части представительниц организации «Дорога добра». Вот, зайти в нашу студию, но, кстати, есть минутка для того, чтобы новости обсудить. Скажи, почему мне не зайти? Із російським капіталом, що працює на території нашої держави, Так, мають справа Національний банк та СБУ. Єбать, Доручення до єбать. Ради національного. Також Україна припиняє переміщення вантажів через лінію зіткнення. Крик Подмосковья. Мы ищем проститутку на ресепшене. А у нас в гостях на радио Крик Подмосковья Эдуард Суровый. Ёбаные пидорасы, блядь, я ваш рот, я сигналю. А Блядь, всё, творите, блядь. ебаньку ты ебаная, блядь. Вообще пиздец.
Только что менты сбили девушку, женщину. С ребенком. С ребенком, ага. С ребенком. Ага, почти. А, ну если не сверху, то... Да, мне прям